Всем привет, друзья! Сегодня мы с вами будем готовить песочное печенье, необычное печенье, вот такое в виде рулетиков или улиточек, кому как больше нравится. Тесто мы будем замешивать руками, миксер нам не понадобится, поэтому советую досмотреть видео до конца. Но для начала не забудьте подписаться на мой канал. Список ингредиентов вы, как всегда, видите на экране, а также такой же список вы найдете в описании под этим видео. Итак, давайте приступим. К просеянной муке мы добавляем сахар и сразу перемешиваем сухие ингредиенты. Также нам понадобится сметана, холодная, 10%, этого будет достаточно. И тоже все хорошо перемешиваем. В самом конце добавляем холодное сливочное масло и замешиваем тесто руками. Для удобства, конечно, вы можете воспользоваться миксером, но я решила в этот раз замесить тесто руками. Сначала делаю это в емкости, затем перекладываю то, что у нас получилось, крошку такую песочную, на рабочую поверхность и уже там замешиваю полноценное тесто. Сначала это будет сделать непросто, но по мере замешивания тесто будет скатываться в шар, и у вас все получится. Больше муки на данном этапе добавлять я не рекомендую, так как тесто получится очень жесткое, а нам нужно получить мягкое песочное печенье. Наше тесто готово, убираем его в пакет и в холодильник на 1 час. Можно также убрать в морозилку минут на 10-12. Наше тесто уже готово, мое тесто было в холодильнике 1 час, и можно приступать к формированию печенья. Раскатываем тесто размером 30 на 40, и толщина должна быть примерно 3-4 мм. Не слишком толстая и не слишком тонкая. Если тесто прилипает к скалке, то немножко добавьте муку и продолжайте дальше раскатывать. Чтобы получить ровный прямоугольник, я обрезаю все некрасивые края, добавляю их туда, куда нужно получить необходимое количество теста, чтобы получился ровный прямоугольник. Тем самым я сама формирую размер, который мне нужен. Вы можете раскатывать ровно, если вам это нравится, но я делаю именно таким способом. Теперь для начинки мы смешиваем сахар 4 чайные ложки, 2 чайные ложки корицы и чайную ложку ванильного сахара. Это будет наша начинка. Все перемешиваем и равномерно распределяем по всей поверхности нашего теста. Я использую коричневый сахар, но можете взять обычный белый, никакого значения особого это не имеет. Также при желании можете немножко добавить рубленых орехов, но это уже как вариант. Распределяем всю нашу начинку по тесту и теперь с длинной стороны начинаем сворачивать рулетик. Сворачиваем именно с длинной стороны довольно плотно, для того, чтобы впоследствии рулетик не разворачивался. Слегка так прижимаем и продолжаем крутить. Если тесто вдруг прилипает к рабочей поверхности, с этой стороны немножко добавьте муки, для того, чтобы оно легче отходило от поверхности. Но рекомендую все-таки раскатывать тесто на пергаменте, так будет вам легче собрать рулетик. И учтите такой момент: если вы планируете добавлять рубленые орехи, то тесто раскатывайте немножко толще, для того, чтобы оно не порвалось. И таким образом ваш рулетик получится, соответственно, толще. У меня он будет довольно тонкий, но опять же все зависит от того, как вы раскатаете изначально тесто. Длинную колбаску я разрезаю пополам, оборачиваю пищевой пленкой и убираю в холодильник снова на 1 час. Можете даже с вечера приготовить тесто, свернуть рулетики и убрать в холодильник на ночь. Так тоже правильно, ничего криминального не случится. Мое тесто было в холодильнике час, оно довольно твердое. И теперь нам нужно быстро разрезать печенье толщиной примерно полсантиметра, максимум 1 сантиметр. У вас получаются вот такие рулетики. Очень симпатичные, выглядят уже красиво. Запах уже стоит невероятный. Представьте, как это будет пахнуть после выпекания. Итак, разрезаем наши
колечки и выкладываем на противень, застеленный пергаментом. Сначала мы разрезаем половинку рулета, вторая половинка ждет своей очереди в холодильнике и выкладываем поочередно. У меня поместилось все абсолютно печенье на один противень. Оно не сильно растет, сохраняет форму, поэтому, в принципе, можно это все сделать в одном месте. Посмотрите, как это выглядит красиво. Достаю вторую половинку рулета и делаю все то же самое. Печенье мы смазывать не будем. Вот как скатали, как разрезали, так и запекли. Здесь вообще нет никакой необходимости его смазывать. Выкладываем все и отправляем в разогретую до 200 градусов духовку на 15-17 минут. Печенье должно подрумяниться, оно не должно быть белым, но и старайтесь не передержать его, иначе оно получится очень жестким. И если рулетик слегка раскрутился, именно колечко, то слегка его придавите, дальше в процессе выпекания оно не будет раскручиваться. Итак, отправляем в духовку печенье и ждем 15 минут. В итоге у нас получилась вот такая красота. Посмотрите, какое интересное печенье получилось. Пахнет божественно. Как видите, вот этот хвостик, он слегка открылся, но в дальнейшем печенье абсолютно не раскручивается. Как по мне, выглядит очень интересно. Особенно такое печенье любят дети. Так что обязательно попробуйте. Делитесь, получилось у вас или нет, как вам результат. Надеюсь, вам все понравилось. Не забудьте подписаться на мой канал, так как я знаю, что многие смотрят и не подписываются. Всем спасибо, берегите себя и до скорых встреч. Всем пока.